Короче, охрененный детектив во мне понял, в чем был весь конфликт Камина и его бати. А конфликт был старый, как и этот мир. Родители и дети. Батя ему такой говорит: слушай, Камин, хватит херней страдать. Иди, поступай в торговый колледж, будешь в логистике разбираться и огурцами на базаре торговать, да чаем приторговывать, как вся наша семья. Камин такой: нет, батя, я не буду торговать огурцами, я не пойду в торговый колледж, я буду танцевать танцы в ТикТоке и буду как Даня Милохин. А батя ему говорит: да хватит херней страдать, иди в ПТУ, наконец-то, займись семейным делом. Нет, батя, я буду танцевать. Ну вот как-то так я это поняла.